Пустынный ветер имел свойство разговаривать с человеком, если тот достаточно долго стоял неподвижно и слушал. Некоторые утверждали, что он доносил голоса древних земель, давно похороненных ковбоев, охотников на бизонов, воинов Апачи и даже духов гор. Для Джейка Донована же он звучал в основном как пустота. Низкий, беспокойный шепот, катящийся по бескрайним зарослям полыни, никогда не утихающий, никогда не прекращающийся. Это его устраивало. В 32 года Джейк преодолел большее расстояние, чем большинство мужчин вдвое старше него. Он перегонял скот из Вайоминга в Нью-Мексико, спал под таким широким небом, что человек чувствовал себя ничтожным, и пережил сердечные раны острее любой шпоры. И все же ни одна из них не ударила так сильно, как та, которая вернула его сюда, в эту обветшалую хижину на краю аризонских равнин, где тишина тяжелее пустынной пыли. Когда-то он представлял себе другое будущее. Будущее, наполненное шумом, потрескиванием смеха у теплого очага, женским голосом, зовущим его с холода, детьми, гоняющимися друг за другом по двору. Но жизнь преподнесла ему нечто совершенно иное. Распавшийся брак, разбитое вдребезги доверие и такое глубокое одиночество, что оно давило на грудь, словно раскаленный клей. И он вернулся в единственное место, которое всегда казалось ему правдивым. Его дни протекали размеренно, словно в тишине мог утонуть раненый человек. На рассвете он чинил сломанные столбы забора, забивая гвозди в дерево и железо, пока его мысли, наконец, не успокаивались. К полудню он седлал лошадей для соседей, которые доверяли его спокойным рукам и тому, как животные, казалось, успокаивались вокруг него. С наступлением сумерек он объезжал горный хребет, проверяя заблудившийся скот или помогая фермерам, слишком старым, чтобы справляться с работой в одиночку. Это не был героический труд, но он не давал его мыслям блуждать туда, куда он не хотел. Джейку почти ничего не нужно было: лошадь, бескрайние просторы и утешение от осознания того, что от него больше никто ничего не ожидает. Какое-то время этого было достаточно. Но Земля имела свойство меняться, когда человек меньше всего этого ожидал. Иногда это происходило в виде внезапной летней грозы, надвигающейся с юга. Иногда в виде крика ястреба, низко пролетающего над каньонами из красных скал. А иногда в виде чужака, ступившего на место, давно опустевшее. Это случилось поздним вечером, когда солнце садилось за горизонт, окутывая его слоями меди и пыльного золота. Джейк был у загона, подтягивая расшатавшуюся доску, когда заметил движение. Сначала это было лишь темное мерцание на бледном фоне пустыни. Затем оно стало четче: небольшая, потертая повозка, запряженная усталым мулом, а рядом с ней шла одна женщина. Она остановилась у ворот заброшенной хижины, совершенно неподвижно, внимательно их рассматривала, и что-то в этой неподвижности сразу же привлекло внимание Джейка. Ветер играл с концами ее длинной черной косы, бусинки, вплетенные в нее, сверкали на свету, словно крошечные искры. Она двигалась с тихой силой, плечи неподвижно стояли, подбородок был поднят, взгляд был достаточно проницательным, чтобы сократить расстояние между ними. Женщина из племени Апачей. Редко можно было увидеть такую, поселившуюся так близко к городу, еще реже — одну. Люди здесь держались своих, и старые предрассудки витали в пыли, как гремучая змея, которая никогда по-настоящему не исчезала. Однако, наблюдая за ней, Джейк не испытывал никаких подозрений. Вместо этого он почувствовал перемену, едва заметную рябь под поверхностью жизни, которую он тщательно скрывал. Он велел себе отвести взгляд, но его глаза снова и снова возвращались к ней, когда она медленно и размеренно разгружала свою тележку, словно каждый предмет хранил в себе историю, ожидающую своего рассказа. Пучок трав. Деревянная чаша ручной работы. Потертое одеяло, цвета которого выцвели от времени, но которое по-прежнему тихонько красиво. Она аккуратно и осознанно распаковывала каждую вещь, но за ее размеренными движениями скрывалась печаль, которую Джейк узнал слишком легко, потому что она жила и внутри него. Позади нее небо потемнело, превратив ее силуэт в глубокий янтарь на фоне земли. Это зрелище засело где-то в груди Джейка, пробуждая чувства, которые, как ему казалось, он похоронил под годами пыли и воспоминаний.
Пустыня давно манила его к одиночеству. Но теперь, впервые за много лет, она, казалось, вибрировала чем-то другим, чем-то любопытным, чем-то незнакомым. И когда он, прислонившись к перилам забора, наблюдал, как таинственная женщина устраивается в заброшенной хижине, Джейк Донован почувствовал, как изменился ветер, словно сама земля шепнула, что его спокойная жизнь вот-вот изменится навсегда. Утро в пустыне имело свойство раскрывать то, что предпочитала скрывать ночь. Солнце медленно, но яростно поднималось над красными столовыми горами, рассекая последние тени и окутывая землю теплыми золотыми полосами. Джейк оседлал лошадь на рассвете, как всегда. Но сегодня его мысли постоянно возвращались к старой хижине за оградой. Женщина из племени Апачи все еще была там. Он еще не знал ее имени, только манеру двигаться. Устойчиво. Спокойно. Словно каждый ее шаг привязывал ее к земле под сапогами. Она совсем не была похожа на жен фермеров в городе или на девушек, работающих в салуне. В ней было что-то непоколебимое, хотя в ее глазах читалась тяжесть печали, которую она носила в себе долгое время. В то утро, когда Джейк ехал вдоль края своих земель, он, наконец, увидел ее вблизи. Она изо всех сил пыталась вытащить из кузова повозки тяжелый мешок с сухой кукурузой, впиваясь сапогами в песок для опоры. Привязанный рядом мул с легким интересом щелкнул ухом, но не сделал ни малейшей попытки помочь. Она попыталась еще раз, сжав челюсти, с поверхностным дыханием, и Джейк сразу понял, она была слишком горда, чтобы позвать на помощь, даже если бы это было необходимо. Его лошадь едва успела остановиться, как Джейк резко свернул вниз. «Мэм», — осторожно произнес он, стараясь говорить спокойно. «Этот мешок выглядит так, будто вот-вот сломает вам спину. Не возражаете, если я вам помогу?» Она замерла, не от страха. Джейк сразу понял, что такое страх. Это была осторожность. Осторожность, приобретенная за годы, проведенные под пристальным наблюдением не тех людей. Ее темные глаза, острые и оценивающие, впились в его лицо, словно взвешивая каждую правду, которую он когда-либо пытался скрыть. После долгой паузы она лишь кивнула. «Спасибо», — тихо сказала она. Ее голос был мягким, но сильным, словно река, научившая себя прорезать камни. Джейк легко поднял мешок и понес его к крыльцу. Она следовала за ним на почтительном расстоянии, слегка сложив руки перед собой, не зная, объясняться ли ей или молчать. Поставив кукурузу, Джейк повернулся к ней, понимая, что этот короткий момент — лишь начало чего-то, чему ни один из них еще не мог дать название. «Меня зовут Джейк Донован», — сказал он, стряхивая пыль с ладоней. «Тала», — ответила она. Всего одно слово, ни фамилии, ни объяснения. И все же оно имело такой вес, что повисло в воздухе между ними. Вблизи она поражала своей красотой, не имеющей ничего общего с показной роскошью или тщеславием. Ее длинная коса, перекинутая через плечо, была украшена бирюзовыми бусинами и одним пером сокола. На ней была простая одежда, тканая юбка, выцветшая шаль, обернутая вокруг плеч, и сшитые вручную мокасины, напоминающие о долгих путешествиях и твердой земле. Она стояла прямо, с прямой спиной, хотя в ее осанке ощущалась тяжесть, словно она несла воспоминания, слишком запутанные для описания словами. Джейк мгновенно заметил эту тяжесть. Что-то внутри него ответило на это, не спрашивая почему. «Хорошо обживаетесь?» — спросил он. Она медленно и задумчиво моргнула. «Я стараюсь». Слово прозвучало сильнее, чем она, вероятно, хотела сказать. Прежде чем он успел спросить, от чего она пытается убежать или что пытается вытерпеть, по дороге прогрохотала повозка. Пассажир, управлявший ею, бросил на Талу косой взгляд, сжатые губы, резкий, выражающий больше, чем могли бы сказать слова. Взгляд Талы опустился, плечи на мгновение напряглись. Для нее это не было чем-то новым. Она уже раньше демонстрировала такой взгляд. Джейк почувствовал, как сжались его челюсти. Местные жители не всегда приветствовали апачей, живущих так близко. Некоторые боялись того, чего не понимали.
Другие просто не хотели пытаться. Но Джейк не был обычным человеком. Он разводил костры с разведчиками Навахо и учился водить лошадей у команчей. Он знал, что предрассудки обычно рождаются из невежества, а не из правды. Вид Талы, съежившийся под взглядом незнакомца, разжег в его груди что-то горячее и неприятное. «Вам ведь не очень-то мешают люди, правда?» Осторожно спросил он. «Я научилась этого не делать», — сказала Тала, снова устремив взгляд на горизонт. «Люди видят то, что хотят видеть». Джейк ничего не ответил, да и ей, похоже, ответ и не был нужен. Их разговор затих, не в неловкой, а просто спокойной тишине. Ветер развеял выбившуюся прядь волос и коснулся ее щеки. Джейку вдруг захотелось протянуть руку и убрать ее, но он замер. Она не была из тех, кому мужчина спешит или прикасается без приглашения. В последующие несколько дней их пути пересекались все чаще. Тихий приветственный взмах через забор. Несколько слов о погоде или о вопле каитов на закате. Общее молчание, когда пыльные бури проносились по равнине, словно медленно движущиеся призраки. Маленькие моменты, но они цеплялись за него, как колючки за попону. Джейк не понимал, насколько они важны, пока однажды вечером, ремонтируя поилку, не поймал себя на том, что поглядывает в сторону ее домика, надеясь увидеть, как она выйдет наружу. Надеюсь. Давно уже надежда не ощущалась ничем иным, кроме безрассудного риска. Но Тала была другой. Она говорила мало, но каждое слово несло в себе историю, печаль, стойкость, тихую храбрость. Она двигалась мягко, но ее присутствие меняло атмосферу вокруг. И каким-то образом одинокая земля вокруг Джейка Донована начала казаться менее пустой, словно сама пустыня вдохнула воздух и ждала. В той части Аризоны грозы случались редко. Когда они начинались, то приходили как предупреждения, внезапные, яростные и достаточно сильные, чтобы сотрясать землю. В тот вечер небо медленно покрывалось синяками, облака нагромождались высокими, словно беспокойные горы. К закату над равнинами прокатился гром, глубокий и беспощадный. Джейк только что запер двери сарая, когда хлынул проливной дождь, сбивая землю с ног. Молния рассекла горизонт, вспыхнув бледным огнем над его маленькой хижиной. Он вошел внутрь, стряхнул воду со шляпы и потянулся за фонарем. И тут услышал это. 3 резких стука. Быстро. Срочно. Он замер. Во время бури к нему никто не приходил. На самом деле, к нему вообще никто не приходил, если только не нужно было починить забор или обучить лошадь. С фонарем в руке Джейк пересек комнату и распахнул дверь. На мгновение показалось, что буря утихла. На его крыльце стояла Тала, насквозь промокшая, с поверхностным дыханием, шаль прилипла к коже. Дождь стекал по ее лицу, словно слезы, которые она отказывалась проливать. Ее коса распустилась, бусинки дрожали с каждой дрожью. Она казалась маленькой на фоне ревущего ветра, но в ее позе не было ничего хрупкого. Что-то сильнее бури удерживало ее здесь. «Джейк», — тихо произнесла она. Голос дрожал, но не срывался. Я извиняюсь, что пришла так поздно». «Что случилось?» — спросил он, уже отступая в сторону. «Заходи, пока этот ветер не унес тебя прямо в Мексику». Она замерла на мгновение, а затем переступила порог. Тепло окутало ее, когда Джейк закрыл дверь и плотно запер ее. Она обняла себя руками. «У меня погас огонь», — прошептала она. Дрова были влажные. Ветер постоянно заносил дым обратно в дом. Я не могла снова его разжечь. Джейк нахмурился. В такую ночь холод — это не шутка. Он опустился на колени у очага, умелыми руками складывая хворост. Через несколько минут вспыхнуло пламя, наполнив комнату ровным светом. Тала опустилась на колени рядом с ним, протягивая руки к теплу. Свет огня играл в ее темных глазах, выдавая усталость, и нечто более глубокое. Нечто, что она слишком долго носила в себе в одиночку. «Ты дрожишь», — пробормотал Джейк. «Садись».
Я приготовлю тебе что-нибудь теплое. Джейк потянулся за маленькой жестяной коробочкой, которую он почти никогда не открывал. Внутри были сушеные специи и сосновые иголки, старинная смесь, которую его мать когда-то очень хвалила, смесь, призванная успокоить встревоженную душу. Он медленно заварил чай, позволяя аромату наполнить хижину. Когда он передал ей чашку, Тала осторожно взяла ее в руки, словно боясь, что тепло исчезнет, если она будет держать ее слишком крепко. «Спасибо», — сказала она. Ее голос был тихим, почти терялся в тихом потрескивании огня. Долгое время никто из них не произносил ни слова. Дождь барабанил по окнам, словно беспокойные пальцы, сверкали молнии, окрашивая хижину короткими вспышками белого света. Тала смотрела в пламя, ее взгляд был отстраненным, слишком отстраненным для того, кому нужно было лишь укрытие от холода. Джейк прислонился к столу, руки были свободны, он наблюдал за ней. «Тала», — тихо сказал он, — это действительно был просто пожар. Ее плечи напряглись. Вопрос повис между ними. Затем она медленно покачала головой. «Буря», — начала она, затем сделала паузу, задумавшись. «Она напоминает мне зимы у нас дома. Когда ветер проносился сквозь шалаш, а старейшины рассказывали истории, чтобы мы не боялись». Ее голос поредел. «Но этих голосов больше нет со мной». Джейк почувствовал, как у него сжалось сердце. «Ты бросил своих людей», — мягко сказал он. «Некоторые вещи», — ответила она, глаза ее блестели в свете огня, — «не оставляют позади. Они следуют за тобой. Даже когда тебе бы этого не хотелось». Фонарь окутал ее лицо теплым янтарным светом, выявив то, что она пыталась скрыть, потерю, чувство вины, возможно, страх. Джейк узнал этот взгляд. Он видел его в ответ после того, как распался его брак и жизнь, в которую он верил, рухнула, как сгоревший сарай. Он отодвинул стул и сел напротив нее, не настолько близко, чтобы давить, но достаточно близко, чтобы ее присутствие ощущалось. «Вам не обязательно рассказывать мне все», — сказал он. «Но и нести это бремя в одиночку вам тоже не нужно». Тогда Тала внимательно изучала его, по-настоящему изучала, словно взвешивая правдивость его слов. «У моего народа были планы на меня», — наконец сказала она. «Ожидание. Путь, по которому мне суждено было идти». Ее голос дрогнул. Но этот путь был не моим. Покинув его, я оставила шрамы, которых никто не видит. Джейк медленно кивнул. «Я знаю такие шрамы». Что-то изменилось в ее выражении лица, узнавании, возможно, облегчении. Снаружи бушевала буря. Внутри хижины воцарилась хрупкая тишина, нежная и живая. Две одинокие души у общего костра, делящиеся друг с другом своими первыми истинами. Никто не произнес это вслух, но оба чувствовали это. Эта буря неожиданно, неизбежно свела их жизни по одному пути. Где-то после полуночи буря начала утихать. Гром стих в горах, а дождь превратился в мелкую морось, стучащую по окнам. Камин горел ровно, отбрасывая длинные, колышущиеся тени на стены. Тала сидела, завернувшись в одно из шерстяных одеял Джейка, прижав колени друг к другу, а пара чая поднимался между ними, словно слабый дух. Они долго сидели в тишине. Это была теплая тишина, скрепленная общим дыханием и мерцающим светом, такая, какая возникает, когда два уставших человека узнают друг в друге что-то знакомое. Наконец, Тала медленно и дрожащим голосом выдохнула. «Там был мужчина», — сказала она, не отрывая взгляда от пламени. «Брак, выбранный для меня. Жизнь, предопределенная еще до того, как я научилась говорить за себя». Джейк не стал перебивать. Он знал, что так делать нельзя. «В моем племени», — продолжила она, — «брак скрепляет семьи. Он делает круг крепким. Моя семья верила, что поступает правильно». Ее голос дрожал от старой боли. Они не видели, как мало я себя чувствовала, живя жизнью, которая мне не принадлежала. Свет от огня скользил по ее лицу, обнажая правду,
скрывавшуюся за ее спокойствием. «Его уважали», — тихо сказала она. «Он был надежным. Хорошо относился к окружающим. Но со мной он был как грозовая туча, которая никогда не рассеивалась. С каждым днем я чувствовала себя все менее собой, пока мне не показалось, что я могу исчезнуть». Руки Джейка сжались в коленях, не от гнева на ее народ, от одиночества, которое она пережила, молчаливого, невидимого, удушающего. «Значит, ты ушла», — прошептал он. Она кивнула. «Я ушла из своего домика, из своей семьи, из реки, которая меня вырастила. Я пересекла много миль по суше, имея при себе лишь одеяло и смелость, которой я едва доверяла». Она сглотнула. Говорят, что женщина в одиночестве неестественна. Но оставаться было еще хуже. Джейк понимал это лучше, чем она могла себе представить. Тишина снова затянулась, но она не была пустой. Она была наполнена смыслом, жизнью, в которой оба никогда не осмеливались говорить правду. «Теперь моя очередь», — тихо сказал он, сам того не ожидая. Тала подняла взгляд и стала ждать. Джейк смотрел в огонь, позволяя пламени высвобождать воспоминания, которые он хранил в себе годами. «У меня тоже был брак», — начал он хриплым голосом. «Прекрасный брак. Или, по крайней мере, мне так казалось. Она была всем тем, чего, как мне казалось, я не заслужил. Добрая, нежная. Человек, который улыбался мне так, будто я для него важен». Джейк тяжело сглотнул, прежде чем выдавить из себя следующие слова. «Оказывается, я был не всем, чего она хотела, и не всем, что ей было нужно». Тала не стала перебивать. Ее молчание не было пустым, оно дало место правде. «Она нашла утешение в другом месте», — продолжил Джейк напряженным голосом. «У того, кому я доверял». Из его уст вырвался сухой, безрадостный смех. «Странно, но ты проводишь свою молодость, учась бороться с бандитами и объезжать диких лошадей. А в конце концов тебя сбивает с ног правда, сказанная в неподходящий момент». Взгляд Талы смягчился. Одеяло соскользнуло с ее плеча, когда она наклонилась ближе, притягиваемая силой его слов. «Я продолжал скакать и после ее ухода», — сказал он. «Думал, что просторы Запада достаточно широки, чтобы убежать от воспоминаний. Но горе следует за тобой, как тень. Неважно, как быстро бежит твоя лошадь». Он встретил ее взгляд. В некоторые дни земля кажется слишком большой. В другие дни — слишком маленькой, чтобы вместить боль. Тала резко выдохнула, что-то среднее между согласием и печалью. Две жизни, сформированные разными бурями. Два пути, проложенные в совершенно разных направлениях. И все же вот они, бок о бок, разделяя бремя, высеченное под кожей. Огонь тихо потрескивал, словно подзывая их ближе. «Мы с тобой», — прошептала Тала, — «это те, кто ушли, прежде чем исчезнуть». Истина поселилась в душе Джейка, тяжелая и несомненная, словно семя, наконец-то нашедшее в почву. «Похоже на то», — пробормотал он. Теплота между ними изменилась, она перестала быть хрупкой и стала устойчивой. Комната наполнилась пониманием, тихим и успокаивающим, словно одеяло, наброшенное на дрожащие плечи. Джейк не потянулся к ней. Она не потянулась к нему. И все же между ними что-то промелькнуло. Признание. Принятие. Первый хрупкий проблеск надежды после долгих лет молчания. Снаружи буря наконец утихла, оставив лишь тихий ночной гул. Внутри огонь горел ярче. Две души, измученные, израненные, но не сломленные, прижались друг к другу ближе к найденному теплу. И впервые за много лет оба задумались, не так ли далеко исцеление. Огонь погас, превратившись в глубокое, ровное свечение, словно маленькое солнце в углу хижины Джейка. Буря отошла на второй план, став лишь далеким воспоминанием за стенами. Джейк считал, что ночные признания окончены. Он уже собирался предложить ей кровать, планируя сам сесть на стул, когда заметил ее взгляд.
Она продолжала смотреть на него, не стесняясь, не сомневаясь, но напряженно, как человек, стоящий на краю обрыва и решающий, сделать ли шаг вперед или отступить. «Тала», — мягко спросил он, — «ты смотришь на меня так, будто хочешь сказать что-то еще». Она не ответила сразу. Ее пальцы сжались в одеяле. Дыхание замедлилось. Затем, после долгой паузы, она подняла глаза на него, темные, спокойные, непоколебимые. «Мой огонь», — прошептала она. «Джейк, мой огонь не погас». Эти слова поразили зал сильнее, чем когда-либо прежде бушевала буря. Джейк замер. Воздух сгустился. Даже огонь, казалось, потихло, словно наклонившись ближе, чтобы прислушаться. Она откинула одеяло и поднялась на ноги. Ее руки дрожали ровно настолько, чтобы Джейк это заметил, ровно настолько, чтобы он почувствовал тяжесть того, в чем она собиралась признаться. «Уже несколько недель», — тихо сказала она, — «я нахожу поводы прогуляться рядом с вашей землей. Принести воду мулу в нужный момент. Поработать на улице, зная, что вы будете проходить мимо». Хрупкая улыбка скользнула по ее губам, неуверенная, но искренняя. «А сегодня вечером мне нужен был повод постучать». Джейк открыл рот, но слов не вышло. Правда поразила его, словно теплая молния, внезапно, мощно, от которой невозможно было отвернуться. Тала сделала еще один шаг ближе. «Я пришла не из-за холода», — тихо сказала она. «Я пришла, потому что не хотела встречать ночь в одиночестве. Не сегодня». В ее голосе не было искушения. Только честность. Откровенная и беззащитная. Та, которую большинство людей научились скрывать. Она потянулась к застежке своего промокшего от дождя плаща и позволила ему соскользнуть с плеч. Под ним она носила простую одежду апачей, тканое полотно, кожаный пояс, бисерная вышивка, смягченные годами носки. Это не было откровенно. Так и должно было быть. Это была она. Без защиты. Без доспехов. Женщина, стоящая точно так же, как и прежде, учась дышать заново. Внутри Джейка что-то изменилось. Не желание, не голод, а уважение. Глубокое, всепоглощающее уважение к мужеству, которое потребовалось, чтобы стоять здесь, предлагая правду вместо утешения, уязвимость вместо обаяния. Он медленно поднялся со стула, каждое движение было осторожным, словно даже резкий вдох мог разрушить момент. «Тала», — сказал он, подойдя ближе, но остановившись на расстоянии вытянутой руки, — «зачем ты мне это говоришь сейчас?» Она сглотнула, в глазах сверкнул огонь. «Потому что, скрываясь, я когда-то выжила. Но теперь это лишь делает меня одинокой». Ее дыхание прерывистое. «Когда я покинула свой народ, я пообещала себе, что никогда больше не отдам свое сердце. Но когда я говорю с тобой, когда я слышу твою правду, что-то открывается. Что-то, что, как мне казалось, я потеряла навсегда». Ее рука сжалась, словно она готовилась к отказу. Она начала отступать. Джейк осторожно протянул руку и подхватил край ее упавшего плаща. «Подожди», — пробормотал он ровным голосом, как горизонт пустыни. «Тебе не нужно стоять на виду, чтобы что-то доказать». Он приподнял плащ и снова накинул его ей на плечи с такой нежностью, которая удивила даже его самого. Тала закрыла глаза, не от страха, а от облегчения. «Дело не в том, хочу ли я тебя», — тихо сказал Джейк. «Дело в том, чтобы ты не оказался в ситуации, когда отдаешь больше, чем получаешь». Она открыла глаза, всматриваясь в него. «И чего ты хочешь, Джейк Донован?» Он медленно вздохнул, чувствуя тепло огня позади себя и последние остатки бури, давившие на стены. «Если то, что ты мне говоришь, правда, если это что-то значит для тебя, тогда начнем правильно. Спокойно. Честно. Шаг за шагом». Тала долго молча смотрела ему в глаза. Затем кивнула, тихо, но уверенно. Снаружи последняя капля дождя соскользнула с крыши и растворилась в тишине. Внутри два осторожных,
закаленных жизнью сердца нашли начало нового пути. Пути, который никто из них не планировал, но оба наконец-то набрались смелости, чтобы следовать по нему. На следующее утро рассвет был ясным и резким, словно буря очистила пустыню. Столовые горы светились красным под восходящим солнцем, а в воздухе ощущалась редкая прохлада, которая не продлилась и до середины утра. Джейк Донован рано оседлал Бакшота, расчесывая жеребца до тех пор, пока его шерсть не заблестела, как отполированный обсидиан. Его руки были твердыми, умелыми, но сердцебиение его было прерывистым. Он нервничал. Человек, который без колебаний сталкивался с гремучими змеями, бандитами и снежными бурями, теперь испытывал беспокойство, потому что собирался пригласить Талу на свидание как следует. Настоящее начало, как он и обещал. Когда он подъехал к ее хижине, она уже стояла снаружи, плотно накинув на плечи шаль. Ее взгляд был одновременно полон надежды и неуверенности. Она разрывалась между желанием безопасности и желанием большего. «Доброе утро», — сказал Джейк. Его дыхание затуманивало прохладный воздух. Тала немного поколебалась, затем кивнула. «Куда мы идем?» «Городок», — ответил он. «Там есть место, где подают неплохое рагу, но ужасный кофе. Кажется, это хорошее начало». На ее губах появилась легкая улыбка. Джейк протянул руку. Она взяла ее. С удивительной легкостью Тала подскочила к нему сзади и легко устроилась в седле. Ее пальцы вцепились в спину его кожаного пальто, сначала неуверенно, а затем крепче, когда Бакшот двинулся вперед. Тепло ее рук разливалось по его телу. Так же, как и доверие к этому прикосновению. Они ехали по открытым равнинам, прохладный ветер ласкал их лица, а вокруг простиралась бескрайняя пустыня, покрытая бледным золотом. Дыхание Талы мягко касалось спины Джейка, поднимаясь и опускаясь в спокойном ритме, которого, как он и не подозревал, ему так не хватало. Время от времени он говорил короткие слова, призванные успокоить ее. «Ты держишься молодцом». «Да», — прошептала она, ее голос скользнул по затылку. «Я тебе доверяю». Простота происходящего поразила его сильнее, чем он ожидал. Джейк устремил взгляд на горизонт, с трудом сдерживая чувство сдавленности в горле. Когда они прибыли, в городе было оживленнее обычного. Рабочие на ранчо загружали повозки. Женщины громко торговались у магазина. Пыль низко поднималась вокруг сапог и колес повозок. Когда Джейк спешился, все обернулись. Некоторые смотрели без стеснения. Женщина-апачи, идущая по главной улице, все еще была редкостью. Тело Талы напряглось. Прежде чем дискомфорт успел утихнуть, Джейк подошел ближе и твердо положил руку ей на поясницу. Это не было проявлением собственничества. Это было ясно. Невысказанное заявление, не нуждающееся в словах «она со мной», Тала подняла на него взгляд, и напряжение в ее плечах немного спало. Внутри салуна кафе, скорее похожего на трактир, чем на питейное заведение, голоса понизились, когда они вошли. Джейк проигнорировал это и проводил ее к тихому столику в углу. Старый бармен подошел ближе. «Что же ты выберешь, Донован?» «2 тарелки рагу и кофе», — сказал Джейк. «Чтобы рагу было вкусным, а кофе — приемлемым». Тала тихонько рассмеялась. Короткий, теплый смех, похожий на солнечный свет, пробивающийся сквозь холодный хребет. Джейк понял, что улыбается шире, чем хотел. Сначала они ели молча, позволяя окружающим шумам раствориться в фоновом режиме. Когда в комнате, наконец, воцарился привычный гул, Тала заговорила. «Какую мечту ты оставил позади, Джейк?» Он моргнул. «Сон». Она кивнула. «Вчера вечером ты сказал, что потерял кое-что перед тем, как ваш брак распался. Что-то, что не было связано с ней». Джейк отложил ложку и откинулся назад. «Раньше я писал», — признался он, — «рассказы о людях, которых встречал на тропе, ковбоях, бродягах, детях, пытающихся убежать от мира. Я думал, может быть, однажды это будет иметь значение». Он медленно выдохнул.
После того, как она ушла, мне показалось, что миру больше не нужен мой голос. Тала изучала его взглядом, не с жалостью, не с осуждением. Просто смотрела на него. «У тебя все еще тот голос», — сказала она. «Я слышала его вчера вечером». В его груди поселилось что-то теплое и успокаивающее. «А ты?» — спросил он. «Какую мечту ты похоронила?» Ее взгляд опустился на руки, когда она начала перебирать бисер на запястье. «Я хотела учить детей своего племени, рассказывать истории, песни, целительные практики старейшин. Но, выбрав свой собственный путь, я потеряла право направлять их». Ее голос дрожал не от страха, а от воспоминаний. Джейк протянул руку, остановившись совсем рядом с ее ладонью, но достаточно близко, чтобы она почувствовала его намерение. «Это не значит, что ты больше не можешь учить», — тихо сказал он. «Может быть, не там, но где-нибудь». Их взгляды встретились, и в этом переполненном кафе, полном незнакомцев, между ними возникло нечто нежное, искреннее, невозможное для игнорирования. Два человека, несущие в себе тихое одиночество, разбитые мечты и надежды, которые они едва смели назвать. И все же в присутствии друг друга эти затаенные осколки начали шевелиться, размягчаясь, как твердая земля после долгожданного дождя. Когда они сели на Бакшота, чтобы отправиться домой, Тала больше не держала Джейка за равновесие. Она держала его с доверием, с уверенностью, с чем-то, что очень напоминало начало. И Джейк, впервые за много лет, почувствовал, как земля вокруг него расширяется не от пустоты, а от возможностей. Началось ухаживание в пустыне. Медленное, искреннее, полное хрупкой надежды. Последующие недели пролетели с неожиданной для них легкостью. В краю, где жизнь обычно строилась из пыли, грязи и упорного стремления к выживанию, между ними начало зарождаться нечто более нежное. Неторопливое, устойчивое, редкое. Джейк начал с того, что научил Талу ритму верховой езды на дальние расстояния. Она не была новичком в конном спорте, женщины-апачи ездили верхом так же естественно, как дышат, но стиль Джейка сформировался под влиянием бесконечных перегонов скота и холодных ночей под открытым небом. Он показал ей, как подстраиваться под походку Бакшота, как читать движения его ушей, как чувствовать, когда жеребец готов бежать или когда ему нужен отдых. Тала слушала с присущей ей спокойной сосредоточенностью. И Джейк обнаружил, что тоже заговорил, не просто давал указания, а открывался. В некоторые дни она удивляла его громким смехом, когда Бакшот в ярости встряхивал головой. В другие дни она ехала в задумчивом молчании, изучая горизонт, словно пустыня шептала ей секреты, предназначенные только для нее. В ответ Тала начала делиться с ним частичками своего мира, вещами, о которых Джейк никогда не просил, но которые он стал ценить больше, чем мог выразить словами. Она научила его словам языка апачи, как говорить на них с заботой и уважением, и постепенно, без слов, их миры начали переплетаться. Она научила его встречать восходящее солнце с благодарностью, научить его прислушиваться к ветру, не как к ориентиру, а как к воспоминаниям. Она делилась с ним старыми песнями, мелодиями тонкими и дрожащими, передаваемыми из поколения в поколение. Песнями тоски, утраты, гор, наблюдающих за блуждающими сердцами. Джейк не был из тех, кто легко плачет. Но когда он впервые услышал, как Тала поет в сумерках, у него сжалось горло так, как не сжималось с самого детства. Эти вечера стали для них ритуалом. После того, как солнце скрывалось за столовыми горами, окрашивая небо в багряные и пылающие красные тона, они садились у ограды или у слабого света костра. Там они говорили о том, чем никогда не делились ни с кем другим, о страхах, скрытых за гранью, о мечтах, корни которых, как им казалось, давно угасли, и об одиночестве, которое они наконец-то осознали друг в друге. Во время одной из таких сумеречных бесед Тала заметила кожаный дневник, выглядывающий из-под пальто Джейка. «Пишите еще раз», — мягко сказала она. Джейк напрягся. «Пытаюсь». Она потянулась за дневником, но тут же остановилась, предоставив ему выбор.
Через мгновение он передал ей дневник. Тала держала его бережно, почти с благоговением. «Это та мечта, которую ты потерял». Он кивнул. «Истории. Раньше я думал, что они имеют значение. После всего, что случилось, я не видел в этом смысла». Его голос понизился. Но в последнее время слова снова нахлынули, словно ждали своего часа. Тала улыбнулась, не ярко и не дерзко, а тепло, как восход солнца после долгой зимы. «Тогда впустите их». Джейк тогда еще не знал, но она была первым человеком за много лет, кто по-настоящему поверил, что ему есть что сказать. И, поверив в него, Тала обрела что-то новое в себе. Голос, который, как ей казалось, она потеряла в тот день, когда покинула свое племя. Она снова начала разучивать старые песни. Сначала голос звучал неуверенно, затем стал сильнее и насыщеннее. Песни, которые она не осмеливалась петь с тех пор, как ушла из дома. Иногда она пела для Джейка. Иногда для открытого ночного неба. Иногда просто чтобы напомнить себе, что она все еще принадлежит чему-то древнему и прекрасному. В эти мгновения Джейк молча, завороженно наблюдал за ней. Свет костра смягчал напряженность в ее лице. Ветер развевал ее распущенные волосы. Ее голос доносился до пустыни, словно молитва, наконец-то находящаяся дома. Две души, некогда ожесточенные и израненные старыми ранами, начали смягчаться. День за днем. Слово за словом. Песня за песней. Между ними не было ничего названного или заявленного. И все же они оба чувствовали, как это растет, неуклонно, как пустынная трава, пускающая корни после дождя. Связь. Доверие. Бережная, нежная надежда. В этом не было ничего драматичного. Все произошло неспешно. Это просто случилось, подобно тому, как вода медленно прокладывает себе путь сквозь камень. Джейк начал искать Талу на рассвете. Тала находила утешение в спокойном присутствии Джейка, когда вечер окутал землю, словно одеяло. В мире, измененном суровыми ветрами и сложными решениями, эти тихие, хрупкие мгновения казались почти чудом. И ни один из них не хотел упустить это чудо. Но мир в пустыне — хрупкое явление. Он расцветает медленно, так же хрупок, как первый зеленый росток после долгой засухи, и может также легко исчезнуть. Джейк не заметил перемен сразу. Они наступили тихо, словно прохладный сквозняк, проникающий под дверь. День, когда Тала не встретила его у ограды. Утро, когда она опустила глаза, вместо того, чтобы поднять их с тем спокойным, теплым взглядом, к которому он привык. Потом день, когда она сказала, что слишком устала, чтобы ездить верхом. А потом еще один день, когда она вообще не вышла. Спустя неделю та близость, которая между ними возникла, те редкие дни покоя, начала ускользать от Джейка, словно песок. Тала теперь двигалась по-другому. Скромнее. Тише. Словно она сжималась, как лист, плотно свернувшийся перед приближающимся холодом. Однажды, через окно каюты, Джейк увидел ее сидящей на краю кровати, с руками, запутавшимися в волосах и дрожащими плечами, которые она пыталась, и безуспешно, скрыть. В другую ночь Джейк увидел ее на улице далеко за полночь, медленно расхаживающую кругами под звездами, словно она убегала от тени, которая отказывалась ослабить свою хватку. Женщина, в глазах которой когда-то читались любопытство и тихая надежда, теперь несла знакомую, мучительную печаль, ту, которую Джейк узнал по своим собственным самым мрачным часам. Усталость оставила впадины на ее лице. Она вздрагивала от малейших звуков. Сон почти не приходил к ней, если вообще приходил. Джейк пытался дать ей пространство, убеждая себя, что ее молчание пройдет. Но каждый день усиливал боль внутри него. Она отменяла планы, отвечая коротко. Она переставала петь с наступлением сумерек. Она отказывалась от маленьких приглашений, которые когда-то вызывали у нее улыбку. И Джейк чувствовал все это. Тот старый, нарастающий страх, который, как он считал, он похоронил много лет назад. Страх быть брошенным. Он убеждал себя,
что ему это кажется. Ее страдания касались не его. Но старые раны хранят острую память. Предательство, которое когда-то раскололо его, начало снова пронзать его насквозь. А вдруг она отдаляется? А вдруг связь, которую он чувствовал, была только его? А вдруг он был недостаточно хорош, для нее или для кого-либо еще? Эти мысли разрывали его, как волки, кружащие вокруг ослабленного животного. Однажды днем Джейк не смог сосредоточиться на работе. Он трижды неправильно забил столб забора, после чего с ругательством отбросил молоток в сторону. Привязанный неподалеку, Бакшот обеспокоенно дернул ушами. Джейк провел рукой по лицу. «Что, черт возьми, я делаю не так?» Пробормотал он. Но за этим разочарованием скрывалась не злость. Это был страх, неприкрытый, знакомый и нежелательный. С наступлением заката, когда последние лучи тепла покидали красные скалы, Джейк понял, что больше не может притворяться, будто все в порядке. Пустынная ночь наступила быстро и резко. Ветер проносился по равнине, сотрясая окна его хижины. Фонарь Талы так и не загорелся. Ее дверь не открылась. Ее тень не пересекла двор. Что-то было не так. Не расстояние. Что-то более глубокое. Джейк схватил пальто, плотно затянул его и шагнул навстречу ветру. Песок шипел по земле, предупреждая о приближении к ботинкам. Он все равно двинулся вперед, сжав челюсти. Сомнение сменилось решимостью. Он пересек двор, затем пустое пространство между их домиками, а потом узкую тропинку к ее двери, наполовину засыпанную наносами песка. Он не колебался. На этот раз нет. Он постучал, твердо, размеренно. «Тала». Его голос был хриплым, в нем смешались страх и решимость. «Это я». Ответа нет. Только свист ветра сквозь стропила. Он снова постучал. «Пожалуйста, откройте дверь». Ничего. Джейк прислонил лоб к дереву, закрыв глаза. «Тебе не нужно ничего говорить», — тихо произнес он. «Просто впусти меня. Просто не отталкивай меня». Что-то шевельнулось с другой стороны. Тихий шаг. Вздох. Тяжелая, измученная усталостью пауза. Затем щелкнула защелка. Медленно. Дверь со скрипом открылась. Тала стояла, завернутая в тонкое одеяло. Темные тени окружали ее глаза. Лицо было изможденным до костей. Она выглядела так, словно вела битву, невидимую для окружающих. У Джейка сжалось сердце. «Тала», — прошептал он. Ее губы дрожали, не от гнева, не от отказа, а от капитуляции. И в тот же миг Джейк понял. Это была не женщина, которая уходит. Это была женщина, которая тихо тонет. И он появился как раз вовремя. Долгое время ни один из них не произносил ни слова. За окном завывал ветер, сотрясая ставни, словно беспокойные духи. Внутри слабо мерцал единственный фонарь, отбрасывая бледный свет на измученное лицо Талы. Она стояла там, не сломленная, но измученная тяжестью, намного большей, чем молчание. Джейк вошел и тихо закрыл за собой дверь. «Тала», — сказал он тихим, спокойным голосом, — «что с тобой происходит?» Этого было достаточно. У нее перехватило дыхание, дыхание стало прерывистым, и она тут же закрыла лицо руками. Из нее вырвался всхлип, сначала приглушенный, а затем раздавшийся, словно сухая земля после дождя. Этот звук опустошил его, не потому что был громким, а потому что в нем таилась боль, которую она слишком долго подавляла. Джейк подошел ближе, но не коснулся ее. Он остался, давая ей пространство, чтобы она могла разрыдаться без страха. Когда она наконец опустила руки, слезы текли по ее щекам, глаза были красными и воспаленными. Она смотрела на него так, словно ожидала осуждения, ожидала, что он отвернется, как это делали другие. «Я тебя не брошу», — прошептала она хриплым голосом. «Я никогда этого не хотела». Она тяжело сглотнула, пытаясь отдышаться. «Это все из-за моего разума».
Когда возвращается тьма, она забирает воздух. Заставляет меня чувствовать себя маленькой, в ловушке, словно я снова теряю себя. Сердце Джейка сжалось. «Я думала», — продолжала она дрожащим голосом, «что если я отступлю, если буду держаться подальше, я смогу избавить тебя от необходимости нести мое бремя. Я не хотела стать обузой». На последнем слове ее голос дрогнул. И Джейк понял, ее пугала не сама темнота. Это был страх потерять его из-за этого. Она обняла себя руками, словно сжимая ребра. «Когда мой брак распался, когда я покинула свой народ», сказала она дрожащим голосом, «они сказали мне, что ни один мужчина не останется с такой, как я. Стой, кто борется. Стой, кто сражается с тенями, которых никто не видит». Челюсть Джейка сжалась, гнев нарастал не по отношению к ней, а по отношению к лжи, которая была посеяна в ней. «Я видела, как ты отъезжал», — продолжила Тала, едва слышно. «И я подумала, если бы ты знал, насколько глубока эта тьма, ты бы тоже уехал. Как и он». Последние слова прозвучали тихо, дрожащим голосом. Джейк медленно вздохнул и подошел ближе, достаточно близко, чтобы она почувствовала его тепло, его ощутимое присутствие. «Тала», — тихо сказал он, — «посмотри на меня». Она подняла лицо. В ее глазах блестели страх и тоска. «Ты думаешь, твоя тьма меня пугает?» Пробормотал он. «Я сам с ней сталкивался». Она вздрогнула и моргнула. «Когда жена меня предала», — продолжал Джейк, позволяя правде выйти из глубины души, что-то во мне сломалось. Я ездил целыми днями, лишь бы не думать ни о чем. Я почти не спал. В некоторые ночи тяжесть в груди была настолько велика, что казалось, она вот-вот раздавит меня. Его голос дрожал не от слабости, а от искренности. Я боялся, что меня снова бросят. Боялся, что я недостаточно хорош. Боялся увидеть, как все, что я построил, рухнет. Он сделал паузу, позволив словам осесть, как пылинка после долгой давки. «Вы думаете, мы другие», — тихо сказал он. «Но это не так, по крайней мере, там, где это важно». Ее губы приоткрылись, дыхание прерывистое, словно что-то внутри нее наконец расслабилось. Затем Джейк сделал то, чего она никак не ожидала. Он распахнул объятия. Без требований, без предположений, просто предложение. Приглашение, а не спасение. Тала колебалась, страх, стыд и надежда сталкивались в ней. Затем она шагнула вперед и с надломленным стоном рухнула ему на грудь. Джейк обнял ее, словно хрупкое и невероятно ценное сокровище. Она вцепилась в его пальто, рыдая в его тепле, а он прижался щекой к ее волосам и прошептал: «Мы оба носим в себе раны. Но если ты позволишь, я пройду с тобой сквозь тьму». Ее пальцы сжались. Джейк притянул ее к себе, удерживая на месте размеренным дыханием. «Ты не обуза», — прошептал он. «Ты человек. И ради тебя стоит остаться». Ее рыдания сменились прерывистым дыханием, словно буря, наконец-то утихшая. Снаружи все еще завывал ветер. Внутри начала утихать другая буря. И в объятиях Джейка Тала осознала то, во что давно перестала верить. Ей больше не нужно бороться в одиночку. Исцеление не пришло, как гром или откровение. Оно пришло тихо, подобно тому, как рассвет в пустыне касается столовых гор, медленно, терпеливо, почти робко. После той ночи что-то изменилось в них обоих. Не мгновенно, не идеально, но постепенно, как вода, формирующая камень с течением времени. Тала перестала прятаться за молчанием и закрытыми дверями. Джейк перестал вздрагивать при мысли о глубокой любви к кому-то. Вместе они нашли хрупкий ритм, построенный на маленьких поступках, совместном дыхании и смелости остаться. По утрам Тала иногда просыпалась с тяжестью в груди, старые тени тянули ее к себе. Джейк варил кофе и садился рядом, позволяя ей прижаться к нему, пока ее дыхание не стабилизировалось. В другие утра уже Джейк просыпался беспокойным,
воспоминания о предательстве, которые, как ему казалось, он похоронил, возвращались. Тала клала руку ему на плечо и напевала старую мелодию апачей, которая успокаивала его навязчивые мысли. Они вместе научились дышать в трудные дни. В этом и заключалась разница. Не было никаких громких заявлений. Никаких драматических обещаний, высеченных под луной. Просто два человека учились говорить честно, терпеливо слушать и продолжать выбирать друг друга в тихие моменты повседневной жизни. Джейк восстановил забор между их домиками не для того, чтобы разделить землю, а чтобы обезопасить ее, и оставил ворота между ними широко открытыми. Тала посадила травы за своей верандой, научив Джейка, какие из них успокаивают ум, а какие помогают справиться с бессонницей. По вечерам он иногда читал вслух рассказы, которые снова начал писать. В другие вечера она пела песни, которые, как она когда-то считала, никогда не осмелится спеть за пределами своего домика детства. Они сближались медленно, нежно, словно полевые цветы в пустыне после редкого дождя. Когда одного из них мучили кошмары, другой был рядом, твердые руки, спокойное дыхание. Джейк научился поддерживать Талу, когда паника лишала ее воздуха. Тала научилась вытаскивать Джейка из отголосков старых предательств. И вместе они обнаружили, что исцеление — это не конечная цель. Это извилистый, несовершенный путь, по которому они могут идти бок о бок. Со временем горожане привыкли видеть их вместе. Взгляды смягчились. Шепот затих. Тихая тревога сменилась уважением. Возможно, дело было в том, что Джейк всегда первым делом проверял, как дела у Талы. Возможно, дело было в достоинстве и силе, которые излучала Тала, во взгляде человека, пережившего бури и оставшегося стоять на ногах. Но все это не имело для них большого значения. Важно было лишь простое правило, заложенное в их жизни. Они каждый день, в мелочах и невысказанных жестах, выбирали друг друга. Не было свадьбы. Не было священника. Не было кружев. Просто жизнь, медленно переплетающиеся между собой. Две кофейные чашки на одном столе. Две пары следов, ведущих к хребту на закате. Два одеяла, сохнущие у камина после внезапного дождя. Дом, построенный не на грандиозных жестах, а на неизменном общении. Смех, который становился легче с течением времени. Доверие, которое углублялось с каждым восходом солнца. Однажды вечером, когда небо пылало золотом, а первые звезды пробивались сквозь угасающий свет, Джейк и Тала сидели на веранде маленькой деревянной хижины, которая когда-то принадлежала только ей. Теперь она казалась им своей, простой, добротной, теплой. Джейк положил руку на спинку ее кресла. Тала прижалась к нему, ее дыхание было медленным и спокойным. «Забавно», — пробормотал Джейк, глядя на горизонт. «Вся эта земля, все это пространство. А то, что мне было нужнее всего, находилось прямо по соседству». Тала улыбнулась, мягко и многозначительно. «Земля обширна», — сказала она. «Но сердца малы. Им достаточно одного человека, чтобы почувствовать себя наполненными». Джейк посмотрел на нее, по-настоящему посмотрел, и почувствовал, как благодарность наполняет его, словно восход солнца. Не ослепляющая, не громкая, просто теплая. С наступлением сумерек и дыханием пустыни вокруг них оставалась одна неизгладимая истина. Истина, предназначенная для каждого, кто носит шрамы под ребрами. Никто из нас не ходит невредимым. Выбор не в том, ранены мы или нет. Выбор в том, убегать ли от любви, или идти навстречу ей с тем, кто готов остаться. Наступила ночь. Земля затихла. И на этом старом пустынном участке две несовершенные души продолжали выбирать друг друга.